Элегия Кузина в 1973 году. Весна. Трамваи катятся под горку. Гарнист. В подкорку. Командирован звездный, я в Москве. Иду к кузине, чуть позднее вдове, потом бесследно умершей в больнице за соколом метро, не в Ницце. Останется сын Константин в подкорку. Ты помнишь генеральную уборку и повсеместное мытье, зеленолиственное по ветвям дутье? Иду, однажды в раннем детстве, летом, нас положили спать валетом. Ночь в Евпатории янтарной, я, брат твой, с опозданием благодарный. Валетом, то-то я годам к 12 искал в колодах дам, пиковых ли, бубновых ли, крестовых, а более всего червовых. Ты, козырь дядьки, университета, студентка, математик, ты воспета в хвастливых монологах, задран нос, он вскоре умер и унес гордыню в смерть. О, тетя Доба, добрейшая, любовь всегда до гроба. О, гром, летавр, о, эта колесница, хоронят главного евпаторийца, главу горкома, полдень раскален, колодой он лежит не королем, горком, портком, трудящиеся массы, Мясопотамия, умеры, мясо, гроб. Вот бездарности образчик, чья мысль ты, положение воящик. Весна, распахновение одежд, не оправдавшая надежд, ведешь бухгалтерский учет в конторе, но дядьки нет, а то бы горе. Сластена, краснобай щеголь, он походил на взбитый гоголь-моголь. Да, в гоголевском смысле, сахарок накапливал, пока не вышел срок. Да, диабет, но был он жовиален, любитель жен чужих и спален. Весна, вечерний воздух, варят трубы, трубит гарнист, вытягивая губы. Счастливец не узнал, что дочь сошлась со сварщиком, что заварилась связь, что закалилась сталь, и что со света оба сживали тетку. Бог мой, тетя Доба, пришел, звоню, не открывают дверь мне. Как много терний, через них мы рвались к звездам Константина, вышь зачинали в то мгновение сына. Что будет с ним, как сокол воспарит и общий ужас повторит.